Йономінація Кумір нації володарями цієї премії стають ті особистості нашої країни, на кого хочуть бути схожими мільйони. Ті, хто є взірцем характеру, вчинків та дії, ті, чиї звершені, здобутки та перемоги допомагають нам зрозуміти, що людині може підкоритися будь-що будь-яка висота. Для того, чтобы объявить обладателя специального титула Кумир нации, мы приглашаем на сцену главного редактора газеты Комсомольская правда в Украине. А именно она устраивает ежегодный рейтинг читателей. А, приглашаем лауреата премии Человек года-2005 в номинации журналист года в сфере печатных средств массовой информации Андрея Хрусталева и мисс Комсомольская Правда в Украине 2006 Ирина Довголюк встречайте. Господа, кумир нации сейчас прозвучит через несколько секунд. Те, кто находится в фойе, им тоже нужно слышать ваши аплодисменты, чтобы они сразу могли отпраздновать этот момент. Да? Важный, очень трогательный, торжественный. Пожалуйста. Друзья, каждый год «Комсомольская правда» выбирает вот этот самый, проводит этот самый важный для себя конкурс. Мы так сами считаем. Потому что мы просим читателей нашей газеты выбрать человека, который, ну, на мой взгляд, человек, который достоин э, параграфа, а то и целой главы в учебнике современной истории Украины. А настолько велики его достижения. И я вам скажу, что, на мой взгляд, читатели «Комсомолки», как правило, выбирают человека который действительно заслуживает этой награды мне кажется что в этом году мне будет в этом году особенно приятно вручить наш диплом и сувенирный кубок потому что о человеке которого читатели комсомолки выбрали кумиром нации в этом году можно говорить долго а можно сказать очень коротко как я и сделаю это актер с большой буквы богдан ступка Крім працювитості і таланту, актора повинна бути везіння. У мене воно було завжди, переконаний народний артист РСР та України, лауреат державної премії Міндараса Шевченка, художній керівник Національного драматичного театру імені Івана Франко, кумир нації Богдан Ступка. Уважаемый Богдан Сильвестрович, я вам желаю успеха в карьере, удачи, любви, вдохновения и, наверное, всегда хорошего настроения. Спасибо. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно с молодой. Я с собою захопив... Новий тлумачний словник української мови, другий том, там написано Кумир, статуя, який язичники поклоняються як божеству. Ідол, божок, бовван, Не подумайте, що Боуливан, там В буква, ідолище божище. Корінь слова кум. Далі йде кумис скобилячого, рідче верблюдячого і коровичого молока, що перебродило. <праць> Кумівство кум, потурання по службі своїм друзям або родичам. <праць> і останнє це кумкати. видавати звуки кум-кум. Видавати звуки схожі на крик жаби: кректати, крекотати, крякати, крюкати, квакати, крумкати. Дякую за кумира. Кум-кум. Achei óbvios que... Cum, cum!